Здравствуйте, подписчики. Пробую ловить щуку. Первый раз на этом водоеме ищу места, где стоит щука. Ловлю на карасика. Еще не пробовал ни вертушки, ни воблеры, на джиг. Пруд очень интересный, вода прозрачная. Сегодня полнолуние. Может быть, вот это сыграло роль. Вот сейчас, кажется, поклевка была. Слабый толчок. Это маленькая. Да так пойдет, в принципе. 800 грамм. Так, сбрасываю леску. Леска пошла. Подсекаю. Вот тебе и все. Карася содрала. Перешел на вертушку. На карася берет мелкая щука. На вертушку тоже. Ну что это за рыба? Бесконечные поклевки. Но берет мелочь.